Блин, ну какая красота! Ну, пробуем рыбачить. Ну ладно, это баловство только ради кадра. А заброс-то 2 рук требует. Ну, по крайней мере, поглядите, в какой воде получается рыбачить. А, чудо. Ладно, хватит баловаться. Да, красиво возле такой реки. Красиво. Певуче. Но пробираться вот здесь, это, конечно, тяжело. Ну что поделать, придется идти вперед. Ой-ой-ой-ой. Самый весенний чепыжник, то, чем славится эта земля. Да. Это я сюда на гору забираюсь, потому что там по берегу вообще не пройти. Ладно, камера и удочка, обе руки заняты. Неудобно. Фу. Фу. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, на горошке посимпатичней, поприличней. Пока. Ладно, хорош. Дальше какое-нибудь местечко появится. Вот такой выворотень. Ладно, нафиг удочки. Тут просто по одной этой красоте прогуляться стоит того. И оно того стоит. Идем вперед.
Никита, ты готов туда идти? Вы разъездите. Еще 700 метров готов? Так, ну вот что пройдено, порожки, перекаты. А тут же что у нас? Бобрятня. Да какая знатная бобрятня. Прям вот жалко, что мы не в Нарнии. Там-то бобры прям из плотины форель ловили. А тут они все на подножном корму. Вот зацените формат. Вот какой у них выгрызенный уже участок древесины. Какого диаметра, какого бонитета это осина. Какой высоты. Что они с ним собираются сделать, да, представьте. Ну, для формата вот удочка с катушкой. Вот в кадре почти вся, да, она, по-моему, 1,8 м. Так что бобры такие труженики. Да. Ну, еще раз обрати внимание. Под солнышко-то как раз. Какая вода прозрачная. На дне вообще все видать. Все на дне видать, кроме рыбы. Ну, а рыба с бобрами никогда не соседствует. Вот. Но для прикола, конечно, пошвырять-то надо. Ух ты! А вот и хозяюшка. Хозяюшка прилетела прям при нас. Представляете, прям на видео. А что за хозяюшка? Я что-то даже такое не знаю. Хозяюшка. Да, я даже не знаю, как называется. Блин, прикольно. Ну, в общем, как всегда. Очень красиво. Но крайне бестолково. Ну, красиво. Ух ты, ядрёна, вошь, какие тут камни под ноги. Да, красотища. Но это чисто хозяин. Лишак. Или водяной. Они днем такими оборачиваются. Какой контраст, а? А елочка какая. Красота. Вода какая красота. Это история много лет. Ну не красотища ли. Проверяем, можно ли форсировать эту речушку. Потому что по этому берегу уже наломались. А по тому берегу вроде как дорожка должна быть. Ну вот. Наверное, не стоит этого делать. А какие тут масштабы. Знатно бобрики потрудились. Но зато красивый вид. Жалко, я краски сегодня не взял. Ну как красиво. Ну что же, вот такой получилась сегодняшняя рыбалка. Ну, как всегда, весенняя и, как всегда, безрезультативная. Но, тем не менее, какие красоты мне удалось сегодня пронаблюдать с компанией, что само по себе очень чудесно. Вот, впереди еще, пожалуй, пожечь костерок, покушать, пообедать. Ну и двигаться в обратный путь. И самое главное, сегодня день такой благополучный, прохладный. И в то же время без дождя, без снега. Ну что же, чудо. Вот, а полюбуемся же еще раз на вот эту прекрасную, сейчас удочку беру. Вот, прекрасную пойму этой речушки. А там мы что видим? Бобрятня. Какая могучая бобрятня. Ха-ха-ха. Вот. Но все равно очень вот красиво. Раз я пока и болтал, уже товарищи костер разводят. Но посидеть на таком местечке, пожечь костерок. Да в компании хороших товарищей. Ну что может быть еще лучше? Ну поглядите, какая красота, какая таежная милота. Очень тяжело. Я не знаю, причем он еще 16 килограмм алюминия принес. Алюминия? Да, он алюминиевый. Какая красота. Так, ладно, чай пока отлагается. Товарищ, я давно хотел приготовить весеннее блюдо на углях, но не шашлык, кстати, про шашлык я видео снимал, а кебаб.
Потому что я уже старенький, не по моим зубам шашлыки готовить. Вот, соответственно, из дому я приготовил мясо, фарш. Ну, покупной, правда, рубленый. Значит, свинина, говядина. Я его мариновал в следующих специях. Зира, барбарис, черный перец, перетертый в ступке до консистенции зерна мяса. Ну, естественно, соль, куда без нее. Вот сейчас буду пробный готовить. Вот перчаток у меня нет, поэтому я формирую, чтобы и руки не пачкать лишний раз. Потому что вот ненавижу сало на руках. Особенно летом, да особенно с золой оно смешивается, оно мыло такое создает. Ой, противно. Ну вот таким образом получается что-то вроде кебаба. Сейчас попробуем его на импровизированный вертел насадить. Вроде должно... А, и лук, разумеется. Лук и зелень, это петрушка и чеснок. Так, вот сформировать, плотно примять вертелу. Согласен, возможно, не сильно аппетитно выглядит пока, но посмотрим, что получится в итоге. Так. Так. Наверное, поближе продвинуть. Ну что, в общем-то получается. Но она покрасилась именно из-за зелени. Причем частично, потому что зелень была сверху добавлена, это приправа. Вот таким манером получается, в общем, полуфабрикат люля-кебаб в лесных условиях. Получается. Прогорели угли, лишние откинуты, осталась лишь зола. Вот рука не терпит, значит температура примерно подходящая. Ну и сколько времени займет это приготовление? Я думаю, должно минут 15-20 уложиться. Вот, на пробу попробуем. Вот, естественно, всех угощу. Если всем понравится, приготовим я тут 4 порции на 4 человек в поход. Ну, а гарниром там овощи, хлебушек, ну, короче говоря, как положено. А пока это все будет готовиться, потихонечку сворачиваться. Кстати, как удобно тут. Почти как для этого предназначены, это камушки выложены. Вот как это выглядит. Не вот это, а вот это. Вот. В общем, вот таким вот манером в лесу первый раз экспериментально готовлю люля-кебаб. Попробуем. Вот так. Так, ну что же, товарищи. Чай с брусничкой уже готов. Гарнир в этой прекрасной белой воде я промыл. Может его распилить? Вот. Ну и готов же этот самый кебаб. Вот, сейчас будем пробовать. Но товарищи сказали, что сначала лучше на меня посмотрят. Но я уверен, что все будет. А, ну и хлебушек черный, разумеется, куда же без него. Так, ну сейчас оценим. Ну, давайте как путни, если, допустим, это будет дегустация на всех, то попутним с ножиком. Ау. Помолись Богу, чтобы тебе этот самодельный кебаб убил. Ну, Богу-то я молюсь ежедневно, каждый. Да, это мне тоже. Вот, а поскольку тем более кебаб свинина говядины, то в общем... Не, ладно, сейчас на теологию меня не разводите, у меня будет отдельная лекция о демонологии, но чуть позже. Если ты правильно молишься, то ты жив останешься. Так, во-первых, приготовилась ли? Ну, как глядь, господи, нож надо поточить. Тебе можешь свой дать? Ну что, Приготовилось. приготовилась, все. Даже, Пропеклось. блин, я попал. Это даже, я бы готовил дольше, чтобы мясо серым было. Но сейчас вот именно почти розовое. Блин, все правильно. Так, с ножа не едят, нож не облизывают. Это тоже, между прочим, теологическая заморочь. Суеверие, вернее. Вот. Ну, в общем и целом, все очень хорошо. Так что так. Вот. А заморочь какая была? Тут, значит, свинина, говядина, лук, зелень, зира, барбарис и перец, перетертые в нужную фракции вот этого самого мяса. Ну-ка. Ладно уж, придется руки спать. Ну, вкусно. Вот. В общем, товарищи, ладно, сегодня, видимо, особо кулинарные дальше странички не продолжатся, потому что уже ближе к вечеру собираться надо. Вот. Но идея оправдалась, то есть приготовить из дому фарш, вот так вот даже не пачкая руки в пакете, либо в пластиковой перчатке. Блять, желательно, конечно, металлический шампур, чтобы он прикипел изнутри. Ну вот, на древесном лиственном угле я вот специально в бару нашел березу, чтобы это сделать. Ну и вполне себе очень даже прекрасно получается. Так, ну что, товарищ, кто-то будет? В общем, товарищи, самое главное, что я вам скажу, как всегда, отправляйтесь все на природу, особенно если у вас есть
Компания, прекрасная компания у вас сегодня. Друзья, так что отправляйтесь на природу. Вот мне сегодня посчастливилось отправиться на природу, побывать в очень интересных местах, пообщаться с очень интересными людьми, чего и желаю всем вам. Полюбуемся еще раз, пожалуй, что... Да ладно, красоты красотами, а вот наша прекрасная компания, которая собирается раз в пятилетку, вот этим, пожалуй, что можно и похвастаться. Ну ладно. В общем, всего вам доброго. А, ну и как же, это же, блин, мой канал, а я же еще в кадре-то. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Вот это. Ну, это слишком распространенно. А мне же надо доказать, что это мой канал. Можешь написать Да, в у тебя же комментариях. есть какие-то эти фразы, которые... Всего в доброго. видео? Ну, вот таким будет наш обратный путь. Не хухры-мухры. Идем туда. Да вот, карболампи. Да, просвечивает. Dream Team туда уже убежал. И мне догонять пора. Ну, ламбушка такая есть. Ой, красиво-то как. Красиво. Причем Костян первый раз пришел на это озеро, я поверить не мог, что так рыба может клевать. Вообще пиздец, с одной лунки вот так вот. Окунь 1 к 1, вот, блядь, 150-200. Да, это правда, я подтверждаю. Так и было. Но 15 лет назад. Вот мы на эту лапу сходим, Да. а потом приходим. Ух ты! Ну руками только не трогай. Сейчас, отойди-ка, отойди. Опа! Злая. Вот. Виси. О, ускакала. Поскакала. Дома? Вот, однако, у нас ты что, не видел? герпетофауна какая. Только что годится. Да. Ну ладно, это хозяюшки скал. Не будем их больше Кто трогать. звонил-то? Названивали, названивали. Ну то терве карболампи. Терве. Серега, а ты что, шипение слышал, да? Давно не виделись. Ладно. Ну красота-то какая. Равнение на командира. Вот. Вот мы здесь все. Я тоже здесь. Ха-ха-ха. Смотрите, кто-то уточку скушал. Селезня. Видел сюда? Остатки селезня. Кто-то его скушал. Не видно. Вот перья, да, вроде кто-то кого-то ел. Ну кто кого-то ел, непонятно, потому что вот куница. Да, причем какая крупная, вот зубья даже показывают. Ну поковырять ее палкой-то, чтобы это, спинку было видно, что это. У нее черная полоска должна быть на спине, да? Не соболь, а никто. Интересно, это что, она, птица отравилась? Я что-то не очень Да у нас не водятся соболята. Да, это куница. Ну какая крупная, ну с ума сойти. Да. Офигеть, а хвост-то какой. О, блин, кстати, между прочим, хвост-то можно было бы и забрать. Только от чего Забирай. она плыла-то? Она О. свежая. Да, она, кстати, свежая, да. Она, правда, от чего-то Ну, мы же блогеры все, кто не заснял на камеру, значит не Скорее было. всего, она убита была кем-то. Кто-то покрупнее. Ну вот интересно, Следов интересно, укусов да. нету. Как интересно. Там нет. Может она опять труп этой птицы траванулась. Птичий гриб. Не, ну блин, прикольно. Так что да, вот такие тут места. Вот так вот пробираться приходится. Да.
Ну ладно. Я надеюсь, сейчас я все-таки прощаюсь с вами, товарищи. До следующего видео, где увидимся в следующий раз, узнаем в следующем видео, разумеется. Сегодня очень содержательная прогулка получилась, да, вот и ламбушка, и куряги, и скалы. Ну что же, это Карела, о мамула. Карелия, земля моя. Вот, ну где же мы увидимся в следующий раз, узнаем в следующем видео. Я желаю вам всего доброго. Вот. А пока пора идти к дому. До следующего видео. Да, так как ты пещеру не видел, она красивая такая. Ой, места пьяные. Так просто не пройдешь. Вот она была покрупнее, то есть та стена была поменьше. Но красивая.